Уважаемый господин председатель, я очень рад вас вновь видеть и принимать в России. 존경하는 국무위원장 동지, 다시 한번 러시아에 오신 것을 환영합니다. На этот раз, как мы и договорились, на космодроме, нашем космодроме Восточном. Уважаемый господин председатель, я очень рад вас вновь видеть и принимать в России. 존경하는 국무위원장 동지, 다시 한번 러시아에 오신 것을 환영합니다. На этот раз, как мы и договорились, на космодроме, нашем космодроме Восточном. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.